Это вторая часть. Да, вторая часть. Вы не слышали? Да, короче, вы не поймете меня. Давайте уже, смотрите, это вот наши все эти штуки. Сейчас мы будем все это хорошо делать. Вот, да. Вот, гляньте, какая красота. Красота, да? Да, смотрите. И вот у нас все колечки. У нас их 5 штук. 5 колечек. Да, 5! А вы что думали? Сейчас мы будем делать одну из трудных. Ну, здесь больше всего, наверное, этих. Так, я буду на выбор. Нам нужно сделать квадратики. Давайте 4 штуки возьмем, и я вам покажу. Раз, два, 4. Раз, два, 3, 4. Так, вот так. Мы должны вот таких вот квадратиков сделать 5 штук. Сейчас я их сделаю и поставлю на паузу. Вот таких вот квадратиков должны сделать 5 штук. Вот я сделала. И сейчас я должна делать объемные. Сейчас покажу, какие. Вот так, вот так, вот так, вот так. Сейчас я квадратики все достану. Раз, два, 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. Сейчас я эти достану. Так. Зато от папы каждый день хорошо пахнет. Я первый раз в жизни встретила человека, с которым можно нормально поговорить. Вот так вот я делаю. Сейчас отойду ненадолго. Вот я сделала одну штучку. Давайте ее украсим. Нет, лучше уж красивее. Аккуратно, это очень хрупкая штука. Раз, два, 3. И берем кубики. Так. Так. Так, вот. И сейчас я поставлю на паузу и буду делать. Ребята, я сделала, смотрите, она хочет упасть почему-то. Не знаю. Падает. Падает. Блин. Ладно, давайте. Аккуратно. Блин, у меня все ломается. Не знаю почему. Да уж, у меня здесь не получилось. Я здесь попыталась. Короче, вторая часть у меня не получилась. Я продолжение не буду делать. Потому что у меня ничего не получится. Прям ничего. Я сейчас возьму эти шарики и уберу их. Кстати, у меня будет скоро новая кофточка. Буду покупать. И я сниму это.
Постараюсь на это. Я уже знаю, какая она у меня будет. Даже две кофточки у нас будут. Я постараюсь это видео выложить в YouTube. Не забывайте подписываться на меня, ставить лайки. А, кстати, ссылочка в первой части у меня будет внизу ссылочка на мои Инстаграм, ВК, Одноклассники, мой мир и все такое. У меня много всего. Я есть в Инстаграме, в ВК. Кстати, в Инстаграме у меня или 20, или 21 подписчик. Да, так мало. Ну, для меня это нормально. Это норм для меня. Это норм для меня. Да, сейчас я буду все складывать и рассказывать вам. Смотрите, у меня есть один канал. Я снимаю про аватарию «Мир твоей мечты». Я там сегодня выложила видео. Да. Новое, прям сегодняшнее, прям. Ну что ты там делаешь? Прямо только несколько часов назад выложила. Я постараюсь, чтобы в комментариях была ссылочка на него. Ну, я так не обещаю, что будет ссылочка, но постараюсь. Кстати, я придумала, я есть на компьютере, а у меня есть ноутбук, и я там Катрина. Я под этим видео оставлю в комментариях все, прям все. Мои Инстаграм, ВК и все такое. Да, я там все оставлю свое. Это Катрина, не забывайте меня, я Катрина. Это мой канал на Ютубе, где я снимала. Я вообще там ничего не снимала на компьютере, не выкладывала, потому что я фотошоп не умею делать. Моя подруга Rose Girls, и ссылочка на нее тоже будет в описании, в комментариях. Я там, вы поняли, я там Катрина же. И у меня там фотка красивая, такая, я с хвостиками. Красивая очень. Мне нравятся хвостики эти. Там, короче, все. У меня еще есть группа ВК на 3 канала. Если вы подпишетесь в группе, то вы будете узнавать, что я буду выкладывать, что не буду. Ну, что я буду просить, что не буду просить. Ну, все как обычно. Обычные видео. Я буду говорить, что все писать, то есть когда, то, во сколько, насколько, зачем, надо ли это. Ну, да, нет. Ну все, вы там будете задавать вопросы, я буду отвечать на них. Я, кстати, часто отвечаю на вопросы ваши. Кстати, если вы будете мне писать вопросы всякие в группе ВК, именно ВК, и в комментариях. Кстати, я сегодня, смотрите, я LD смотрю, и такая, там же в комментариях всегда, а я всегда читаю чужие комментарии, там же всегда пишут, там было написано Элли супер, Элли класс, кто не верит, Джина фас. А я вот так придумала. Катя супер, Катя класс, кто не верит, Нюша фас. Да, прикольно. Мне нравится она. Если хотите ее, пишите. Если не хотите, то не пишите. Я Катрина. Да, Катрина, только Катрина. И я должна... Кстати, в моей той группе будет описано, почему я так долго не снимала видео. Если вы прочитаете, то это будет просто отлично. И я буду счастлива, если подписчики прибавятся. Если вы мне наберете 20, 25, 30 подписчиков, то я буду счастлива. Это мое будет призвание для ютуба, да.
20 подписчиков. Кстати, я могу устроить все, я вам могу выдал. Короче, все будет у меня в группе и в комментариях. Понятно, под этим видео. Так, не забывайте подписываться на меня. Быстро подписался. Поставить лайк и зайти в группу. В Инстаграме подписаться, в ВК подписаться. В моем мире... Кстати, в друзья и в ВК. Зачем тогда? В моем мире в Одноклассниках я не добавляюсь в друзья. Ну, может быть, если вы мой друг. Если вы мой друг. Или если я вас знаю. Если, ну, такие популярные ютуберы, тогда... Ну, блин, Элли Ди смотрит Иванга. Я тоже хочу, чтобы меня смотрели. Я хочу, чтобы меня смотрели они. Ой, Элли Ди 2. Ну, хоть до серебряной кнопочки дойдете. Короче, всем пока. Видео уже слишком большое. И так я уже 2 минуты с вами разговариваю. 3 минуты. Не забывайте подписываться на меня, ставить лайки. И всем пока.